Приветствую вас, дорогие друзья. Это писк, свист неспроста. Это вот такой вот котел старый. Видите, можно его использовать как дровяного типа. Или же можно поставить вот такую вот приставку, как здесь стоит вакула. И как видите, вот такой вот свист. Если у вас большой вот такой вот свист, значит вы в нужное время смотрите это видео. Я сейчас вам покажу, как решить этот свист. Значит, смотрите, вот такой вот неприятный свист от тяги. Очень большая тяга получается. И вот здесь у нас стоит вот такие вот две трубочки на тягу. Видите, вот они, раз. И вот следующая трубочка, два, на тягу. Здесь воздухом подается в котел воздух, и потом оно все разжигается. Но если очень большая тяга вот такая, котел начинает больше воздуха получать и очень-очень начинает свистеть больно. Вы же не будете вот так вот стоять и держать. Видите, котел всего на единичке, а уже идет свист. А если вы на двоечку поставите, то вообще свист до такой степени в доме невозможно находиться. Это может быть из-за того, что у вас сквозняк, входные двери возле котла. Обратите внимание на то, с другой стороны дымоход находится, и там плотно ли закрыта дверь. Если плотно закрыта дверь, следующее, смотрите, что сделаем. Берем обычную консервную крышку, вот эту вот. Я просто делал видео, видите, порезался он. Делал видео и не успел это все снять. Просто берется консервная крышка, вырезается все остальное. Делается дырка под диаметр на вот эту вот тягу. Видите, трубку, вот она. Вот эта вот тяга большая, а вот эта вот вторая тяга меньше. Берется, видите, вот какая тяга идет, аж пищит. И берется, вырезается дырка, вокруг делается вот такое заокругление, а здесь за края немножечко тоже ставим. Затем я беру сюда ее вот так вот одеваю. Ну, стараюсь, чтобы это все сделать с первого раза. Вот так вот мы одеваем это дело. Я хочу сказать, что этот лайфхак мне подсказал сам мастер, который приезжает и чистить котлы. Он говорит: Дима, ты можешь все сам сделать и сэкономить 250 гривен бабуле своей. Либо же я приеду и тебе это все тоже сделаю, ну, цена будет 250 гривен. Я вот так вот взял вот с консервной банки. Он говорит: поставь какую-то металлическую пластинку. Ну, блин, это, ребят, вырезать эти металлические пластинки, где я их возьму, это нужно идти брать дрель. Это нужно идти брать болгарочку. А вот так вот вы закрываете. Видите, чтобы тяга шла одна только с трубы, а не было вокруг воздуха. Потому что тут напротив котла находятся двери. Это все дело получается задувает. И у кого очень плохо котел, конечно, разжигается, вот видите, тоже поставили такую сеточку. Это уже второй лайфхак, с кольцом вот таким окружным, чтобы туда не залазили пауки, не плели там паутины, и вот эту вот грязь не попадала в котел, чтобы он хорошо. Я же советую вообще поставить только одну вот такую вот крышку. Если сильно будет, то можно сюда. Ну, здесь слабенькая тяга, здесь, в принципе, вообще она такая слабусенькая, что не влияет. А вот эта вот штука вам реально поможет устранить ту проблему, что у вас котел, вот как раз, смотрите, я даже на троечку вот ставлю котел, и он не свистит. У кого такая проблема, я знаю, проблема такая будет у многих. Сейчас начинается холода, сейчас отопительный сезон, котлы будут свистеть. Это видео реально многим поможет. С вами был Тимоха Лайф. Видео стало полезным, ставьте лайк. Впереди много интересного и полезного.